Доброе утро. Я Михаил Лущик, фитотерапевт. И я знаю, что порой средства народной медицины – единственное, что может помочь в экстренной ситуации. Например, вы находитесь за городом и простыли. Донимает кашель, поднялась температура. Помогут медово-хвойные лепешки. Чтобы приготовить их, надо собрать литровую банку хвои, пропустить хвою через мясорубку, потом переложить полученную массу в пол-литровую банку, добавить 2 столовых ложки меда, тщательно перемешать, выложить смесь на полотняную салфетку и поставить компресс на грудь или на нос. Мед обладает бактерицидными и противовоспалительными свойствами, а еловая хвоя обезболивает и способствует отхождению мокроты. Держать лепешку не менее 2 часов. Повторять процедуру ежедневно на ночь. Вскоре вы почувствуете значительное облегчение. Будьте здоровы!